I really love to turn you on. I've got your song still in my ear. While your traces disappear, I climb the stage again this night, 'cause the place seems still alive when the smoke is going down. I climb the stage again this night, 'cause the place seems still alive when the smoke is going down. When the smoke is going down. When the smoke is going
Здравствуйте, друзья! Вот так вот я поднялся чуть выше по дороге участка. И вот такой вот вид открывается на море. На Гурзуф. Вот это Артек внизу. Ну, Мишка слегка в дымке. Вдалеке виднеется Лавровое село. Вот это прям сзади Мишки. Новая деревня. Вот Гурзуф, камни Адалары. Вдалеке горы виднеются. Красный камень видно. Виноградники и горы. Вот такая вот красота. Это уже сама непосредственно Краснокаменка. Горы. Троллейбусное кольцо. Вон красный камень. Нормальная широкая дорога. До конца вдалеке. Вот пятачок для разворота перед участком. Вот участком в ту сторону. Видишь, вот эта газовая труба проходит. Потом желтенькая виднеется газовый щит, где подключаться. Это мой участок. Завишено зеленое насаждение лакоса. И вот здесь вот это вот начинается участок соседки. Ну, собственно, вот она, Медведя гора. Во всей красе.